Буква Б. Бики-мот. Как блеет баран? Б. Лесные музыканты. Купил баран на базаре барабан. Сел на бревно под березой и ну лупить в него. Бум-бум-бум прибежал барсук с баяном. «А мне можно?» «Конечно, можно!» – обрадовался баран. Тут еще бобер с балалайкой и бурундук с бубном подоспели. Уселись редком на бревне и давай наяривать, кто громче. Такой тарарам подняли, все звери сбежались. «Замолчите!» – заткнув уши, закричали звери. А музыканты не только не перестали, но еще и забили страшными голосами. И тут из толпы зверей вышла Белочка. «Если вы не будете играть, мы вам бубликов дадим!» И целую вязанку бубликов на березу повесила. Вот так баран, барсук, бобер и бурундук стали по лесам ходить и со всех бублики до да баранки требовать. Если не принесете, грозят, как запоем, как заиграем, вам же хуже будет. Хорошо зажили мужик, музыканты богато. Но вот однажды пришли они к бекемотику. И давай на берегу болота лупить в барабан и бубен, На баяне да на балалайке наяривать И страшными голосами песни орать. Ну, думают, наедимся сейчас бубликов, а у бегемотика шкура толстая. Бис, бурчит, браво, браво, бейте громче, ребята. Может, бабуля проснется и тоже послушает. Уж ребята били, били, да и оглохли сами. Побросали свои инструменты в болото, и с тех пор в лесу тишина. Это сейчас, зная буквы, мы можем написать любое слово. А раньше, когда букв не было, люди вместо обычных слов рисовали картинки. Вот здесь древние египтяне написали: Сова видит ночью. Вот на этом рисунке. Отгадай, что написано вот этими картинками. Вторая картинка. Постепенно слова картинки заменялись похожими на них значками. Вот так голова быка превратилась в букву А. Кстати, слово «алфавит» произошло от названия греческих букв «альфа» – «а» и «бета» – «б». Моряки заменили буквы флажками. Стоит моряк на корабле и машет флажками, а на другом корабле читают. Вот здесь, например, моряк написал слово «мама». В телеграфе буквы заменены точками или черточками тире. «Мама в азбуке Морзе» пишется вот так. А ты уже можешь простыми буквами написать слово «мама»? Это был рассказ про букву «Б» из книги Георгия Юдина «Букваренок».